Всем привет! И как вы видите, тут, правда, немножко темновато, но тут есть последняя сцена из первой серии. Да, с вами Рита Фокс. Сегодня мы посмотрим этот холодильник. Правда, очень крутой холодильник. К холодильнику еще подходил набор продукты, но это не все. Остальные продукты уже в холодильнике. Холодильник сам желтого цвета. Тут есть вырез. Вот такие штучки, чтобы его открывать. Открывается. Внутри у нас есть вот такие вот бутылочки. Бутылочки, две бутылочки с молоком, капуста, 2 огурца, сыр, мороженое, лед и вот пироженка. Ладно, ребят, видео было очень коротким, минута. Ставьте лайк, подписывайтесь. Ну и все. Пока-пока.